свете маленький костер. И он был маленький, у него были ножки маленькие, он не мог согревать всех. И боялся. Когда люди приходили к нему и говорили: ой, смотрите, какой маленький костер. И он просто молчал. А когда ночью мышка приходила, и ей холодно было, и она мокрая, у нее шерсть была. И тогда сказали: согреешь меня, а я маленький, ты скажешь: ой, какой. А ты попытайся сделать большой. А вдруг у меня не получится, и я стану маленьким. А ты попробуй. Но костер закрыл глаза, сделал вдох и сделал большой. Он открыл и увидел, какой он большой. Мышка уже согрелась и сказала: спасибо, вот так ты большой. А когда приходят люди, пришли люди, они увидели, глаза даже не поверили. Глаза на лоб полезли. Что они большой костер. И они спрашивают, как он так смог сделать большим. А костер сказал: просто надо постараться закрыть глаза и сделать вдох, чтобы сделать большим. Люди всегда приходили к нему согреваться, и когда ночью было темно, дедушки приходили, а костер говорил: когда вы маленькие, попытайтесь сделать глаза закрыть и вдох, чтобы получили вы большие, и тогда вы не будете обижаться на всех, кто они вас обзывает.